Всем привет! Вторая печка на рыбалку получилась поудачнее. Как говорится, опыт пошел. У первой был блин. Тут не поленился, вырезал уже платформу, заглубил, чтобы уже тепло точно шло напрямик на сковородку. Вовнутрь арматурки наварим, чтобы пламя задерживалось. Плита от этого будет намного быстрее прогреваться. Небольшой зольник, это так, защита, чтобы дно не прогорело. Ну и вот это уже поудачнее вариантик получился с плоским дном.